Те, як то в время ми слишком час від нашої основної роботи, то цей харківський недонаступ трошки з тонусу збив, то потім гу. А наша вами основна робота, я просто напоминаю, якщо хтось вдруг забув, любуватися красотами Росії. А тих красот на Росії в время було більше, ніж завалився. І я вам більше скажу. В останні дні кількість цих коли різко увеличилось Настільки, що, що я навіть не знаю, з якої лучше почати. Тому пропоную почати отак. От со всех сразу. Со всего, так сказать, роя, який уже оценили не одни, только мы с вами. Путин сравнил украинские дроны с летающими над головой мухами. По его словам, власти знают, как непросто приходится российским военнослужащим. Дроны противника, как мухи, летают над головой. Все это известно. Мы работаем над этим. И уверен, результат будет, сказал президент. Так уже есть, есть результат, не беспокойся. Про что мы, собственно говоря, и сюжет сейчас снимаем. И если от назойливость наших мух... Яку ви замітили, це така ну приятна для наших ще інформація, то не понятно, за що ти своїх горі-байців зараз так загамнив? Бо якщо мухи, ну нехай будуть мухи, нехай. Напомніть мені, будь ласка, на що вони слітаються. Тому ж не треба було всяке гамно сюди присилати, яке потім наші черв'яки апетитом точать, Осталось би вдома, поприбирались би там, щоб наших мух хоча б так активно не притягувати. Украина атаковала дронами еще один крупный российский НПЗ. Днем 9 мая дрон атаковал предприятие Салават Нефтеорг Синтез Башкирии, принадлежащее Газпрому. Как сообщает база, на территории завода мощностью 10 миллионов тонн нефтяного сырья в год начался пожар. Так це ж вам подарок на День Победы был. То, який порохом пропах. Вот он не пропах. Праздничный салют. В таком глубоком тылу завидь срочно энтомологов, а конкретно диптерологов. Нехай Бесед, мировой науки. яка такая муха умудрилась покорить такие рекордные расстояния. Пролетел 1400 километров. БПЛА ударил по салават нефти в Башкирии. Завод, до которого долетел беспилотник, принадлежит Газпрому, перерабатывает 10 миллионов тонн нефти в год и выпускает 1 миллион тонн топлива. Устройство ударило по установке переработки нефти, на выходе которой получают высокооктановый бензин. Атаку беспилотника подтвердил глава республики Башкортостан Ради Хабиров в телеграм-канале. По его словам, произошел хлопок и легкое задымление возле одной из установок компании Газпром нефтехим салават. Нет, задымление то вже не ми. То вони, видно, ну, самі димом мух яких відганяли, а ми вас одразу предупреждали. Не жлобіться на димовуху. Вам зараз треба срочно всю територію Росії як-то задимити, бо вас, як не мухи, так наші бойові комарі точно покусають. А вас же ж там стоких їх треба було з тим праздником поздравити. Не дякуйте. Украинский БПЛА поджег нефтебазу в Анапе. Несколько резервуаров нефтебазы под Анапой загорелись из-за упавших дронов ВСУ. В ночь на четверг, 9 мая, вооруженные силы Украины атаковали беспилотниками гражданский объект в Краснодарском крае. Нефтебазу в селе Юровка под Анапой. Часть резервуаров повреждены, начался пожар, сообщил оперативный штаб региона. А что пожар? От, откуда он взялся вообще? Мухи по своей физиологии пожар не вызывают. То видимо кто-то из ваших по пьяни в постели покурил на дыме мух наших отогнал, они обиделись, полетели в какое-то другое место. Так что мы тут ни при чем. В Калужской области после атаки ВСУ на НПЗ начался пожар. Украинские военные нанесли удар дроном Камикадзе по нефтеперерабатывающему заводу НПЗ в Калужской области. Ночью 10 мая был атакован объект, расположенный рядом со станцией Полотняный завод. О произошедшем сначала сообщили очевидцы, а потом информацию подтвердили в единой диспетчерской службе администрации Дзержинского района. По словам очевидцев, до пожара был слышен гул и несколько взрывов. Не, ну гул, гул, да, це гул, це может быть мухи, извиняемся. Взриви, не знаю, може, то вони яйця якісь свої кудись десантірували. А що пожар почався? Я от так як то сразу даже і не завражу. У вас там що, бензин був? Коли ви вже від нього і збавитеся, то вже навіть новості не цікаво читати. От як то то, -то бензин у вас заведеться, так там сразу що-то горить. От ви не замітили такої тенденції, ні? ще успієте. В Волгоградской области произошел пожар на нефтезаводе после атаки ВСУ. В Волгоградской области из-за атаки дрона произошел пожар на территории нефтеперерабатывающего завода НПЗ. Об этом сообщил глава региона Андрей Бочаров. Ночью 12 мая силами ПВО и средствами радиоэлектронной борьбы была отражена атака БПЛА на территории Волгоградской области. В результате последствий падения БПЛА с последующей детонацией на площадке Волгоградского НПЗ возникло возгорание, написал Андрей Бочаров. Да, я же, кстати, я же забыл уточнить, что все вот эти Предыдуще пожарище, про які ми вам сьогодні розказували, да, це ж вони там всі атаки відразили. Всі кругом. От чи ні разу такого не було, щоб вони, як аристовість, чесно, вийшли і сказали, – «Да». так, ну, а ми ж не можемо за всіма мухами услідити. Ну, то не засирайте у себе там все. А то вдома у вас бардак, так ви приїхали до нас і ще й в нас свої кучі наложили. Хорошо, хоч всі атаки відразили. Я вже навіть не питаю, чим. ВСУ ударили по нефтебазе в Луганске. Киев применил против мирных жителей американские ракеты Атакамс. ВСУ ударили по нефтебазе в Луганске ракетами Атакамс. В Луганске прогремело несколько взрывов. Об этом сообщил Луганский информационный центр. После этого в городе начался пожар. А что было наши мирные жители на украденной вам и нефтебазе? Потому что если там были не наши жители, то они 100% не мирные. На нефтебазе, с которой заправляется российская армия. От туди і прилетіло. То давайте зараз вирішимо, що. А то атакамси, ну це як то не поетично навіть. Якщо дрони це мухи, то атакамси нехай будуть оси. Ні, оси, подожди, оси це у нас Shadow. Джмелі. То вас джмелі покусали. Навіть ви десь їхнє гніздо якесь розворушили. От тепер вся округа із-за вас і страдає. В Равеньках Ленеры потушили 18 очагов возгорания после обстрела нефтебазы. Пожарные ликвидировали все возгорания в городе Равеньки Луганской Народной Республики после обстрела. Три человека погибли, восемь пострадали. При атаке могли использоваться дальнобойные ракеты атакам с американского производства с кассетными зарядами. Всего сотрудники МЧС потушили 18 очагов возгорания и не допустили увеличения площади пожара, говорится в сообщении регионального управления в Телеграм. Отразили, не допустили, пресекли. Молодцы! Только что какая-то такая вынища постоянно несется с того боку, где вы находитесь. И, как говорят в народе, сотни мух, они же не могут ошибаться. А на вас так в общей сложности уже не одна сотня таких мух прилетела. Что там Путина при этом беспокоило больше всего? Чтобы был результат. Так результат есть. Можете сходить и о им порадовать. Экспорт мазута и нафты из России в апреле упал до антирекорда. Россия в апреле поставила антирекорд по экспорту мазута и нафты морем. Россия в апреле сократила морской экспорт мазута и нафты до рекордно низких отметок, следует из данных аналитической компании КПЛЕР. Показатели упали на 24 и 20 процентов к апрелю 2023 года на фоне плановых и внеплановых ремонтов НПЗ. А что это у вас за вдруг внеплановые ремонты какие-то Ну, значит, погано планирует. Запомните, у вас все ремонты плановые. Просто більшість відбувається по нашим планам. А по нашим планам, у нас у вас там ще багато роботи. Раз у вас ще знаходиться, що експортувати, це вже не хорошо. Нічого цю срань по всьому світу розносить. Вона всяка у вас там і згори. І вони повинні цьому противитися. Потому що дим він же мух відганяє. Да, наші мухи, вони звісно, такі назойливі. Тому готуйтесь до складних часів. І не кривіть, пожалуйста, свої носи. тому що глянь на них Колян, це ж пожари в Башкірі їм, віде, лі, не подобаються. Пожари в Краснодарському краї їм не подобаються. Пожари в Калужській, Волгоградській області їм теж не подобаються. У мене от іноді складаються такі впечатлення. Ви не обижайтесь, якщо, пожалуйста, що вам взагалі ці пожари не подобаються. А що тут не було лісти? Мух наших покормити, так? Да? Так наші мухи вже ситі по горло, але от добавки вони не відкажуться. І спасти вас може тільки одно. Знаєте, що треба робити, щоб мухи до вас не приставали? Да просто не треба бути таким гамном.